Сейчас посмотрим, что происходит на звездном небе в период солнцестояния. Перед рассветом 21 июня, вот посмотрите, все планеты стоят на параде. Венера, Уран, Марс, Юпитер, Нептун, Сатурн и даже половинка Луны присоединилась к параду. Все планеты приветствуют восходящее Солнце. Луна тут в компании Нептуна и движется к Юпитеру. Ну, такая тема медитативная, возвышенная. Что Нептун, что Юпитер. В общем, у Луны тут общение такое возвышенное, не о мирских делах. И Солнце восходит ближе к 4 утра. И перед восходом Солнца центр галактики заходит. То есть чем вообще отмечено летнее солнцестояние? Летнее солнцестояние, значит, Солнце находится на фоне Ориона, поэтому эту область неба мы не видим, эту часть Млечного Пути мы не видим. Орион виден зимой, а противоположную часть как раз мы видим. И вот сейчас посмотрим, что происходит в полночь. Вот голова небесного змея как раз заходит. Вот так выглядит арка Млечного Пути. А Солнце в это время низко под горизонт не опускается. Вот всего лишь. Поэтому ночи у нас светлые. И, конечно, звезды не такие яркие в этот период. Так вот, Земля находится в этот период ближе к центру галактики. То есть Земля находится между Солнцем и центром галактики. Вот как я объясняла, что такое выравнивание звездного масштаба, мы рассматривали на примере новолуния, полнолуния. Вот сейчас вот такое же выравнивание происходит в солнцестоянии. Поэтому тот костер, тот купальский костер, который зажигают на летнее солнцестояние, это символ центра галактики. Вот эта воронка, черная дыра, пылающий костер, через который прыгают 2,5 года, соединяется разделитель Млечный Путь. И примерно с 15 июня, вот сейчас посмотрим, видите, Солнце входит, Солнце начинает идти вот через эту полосу, то есть на этом фоне примерно с 14 июня и по примерно 2 июля. Вот это все время, это вот это время соединения. Так что через костры можно прыгать до 2 июля, ну даже позже. А впереди тут соединение с Сириусом 6 июня, соединение с Сириусом. Это важнейшая ось, ну о ней я расскажу чуть позже. 21 июня летнее солнцестояние. По звездам, которые мы видим ночью, мы понимаем, где находится Солнце. Главный сюжет летнего солнцестояния – это то, что Земля находится ближе к галактическому центру. То есть за весь год Земля, она идет вот вокруг Солнца, так по кругу, и в летнее солнцестояние находится ближе всего к галактическому центру. Поэтому приметы времени солнцестояния, которые в месяце Словах даны, это наблюдение за ветром, это один сюжет. В любую стыковую точку меняется погода.
сменой погоды, сильными ветрами как раз характеризуется новолуние, полнолуние, восьмые лунные дни. Это 4 кардинальные точки года. И еще одна примета этого времени из месяцесловов – это колодцы. То есть в это время считается благоприятным для того, чтобы рыть колодец или приметить благоприятное место для колодца. Так вот, центр галактики, вот эта воронка, как раз является символом вот такого колодца. На первом уровне понимания это колодцы, и действительно рыли колодцы, и были праздники колодезников. А на более высшем уровне понимания это когда мы понимаем, как движется Земля. И это сюжет соединения Земли с Солнцем. И это сюжет такого новолуния галактического масштаба. В других традициях тоже есть определенные праздники. Например, в индийской традиции есть период Амбувачи. Это период месячных Земли. Неделя, последняя неделя июня. Это идет период Амбувачи, когда считается, что у Земли месячные. Так вот, месячные, когда приходят в период новолуния. Новолуние – это период соединения светил. И вот в данном случае точно такой же период. Считается, что Земля отдыхает, не сеют, не пашут, не принято никакими колющими предметами землю трогать. Ну, если вы вспомните, какие рекомендации для периода новолуния, в частности, про общение женщин и мужчин, ну вот это на эту же тему. Про период Амбувачи было отдельное видео, ссылку на него я оставлю. Так что вот такое очень мощное время, и когда мы прыгаем через костер, то есть мы должны понимать, символом чего является этот костер, почему через него прыгают. То есть, с одной стороны, это сюжет очищения огнем, потом проходит очищение, омовение в водах. Купальское время считается время соединения стихий огня и воды. Так вот, соединяются 2,5 года, женская и мужская, лунная и солнечная, водная и огненная, и поэтому купальское время – это время соединения, когда считается, что благоприятно зачинать детей. Так вот, купальское время – это такой мост времени, время соединения, поэтому купальские обряды, они тоже на тему соединения. Ну, в наше время это немного извращено. Просто важно понимать сюжет времени, что соединяется 2,5 года, и мы проходим мост времени, годовой мост. Переходим из 1,5 года в другую. Наше время еще характерно тем, что периоды летнего солнцестояния солнечного масштаба, годового, когда в летнее солнцестояние мы видим, что арка Солнечного пути самая высокая. Вот посмотрим в полдень. Вот, Солнце высоко над горизонтом, выше оно уже не поднимется. И точки летних восходов и заходов, они самые крайние. В предыдущих видео я эти точки показывала. Вот такая арка Солнечного пути. Зимой Солнце поднимается вот приблизительно вот так. Сюжет летнего солнцестояния солнечного масштаба. И если мы берем галактики, то эти сюжеты перевернуты на 90 градусов. Здесь мы видим соединение, не максимум, не максимальную арку, а соединение. Такой же сюжет, когда, как мы видим в годовом масштабе, весеннее равноденствие. Летнее солнцестояние годового масштаба соединено с равноденствием галактического масштаба. То есть они ровно на 90 градусов отстоят друг от друга. То есть с одной стороны вроде как у нас летнее солнцестояние, с другой стороны равноденствие галактического масштаба.
То есть вот такое новолуние галактического масштаба, когда Земля ближе всего к центру галактики, находится между центром галактики и между Солнцем. О выравниваниях подробно мы разбираем на курсе «Звезды и Накшатры». Я этот момент очень подробно показывала, какие виды выравнивания бывают. Это основа понимания природы времени и основа изучения звезд. Так что всем успешного солнцестояния, приобщиться к энергиям летнего солнца, жаркого солнца, и заодно приобщиться к энергиям галактического уровня, центра галактики. О традициях летнего солнцестояния я уже видео записывала. Я оставлю на него ссылку. Период летнего солнцестояния Солнце находится в Накшатре Мригашира, в самом ее конце, на границе Накшатра Мригашира и Ардра. Это очень интересная территория, турбулентная, но вы сами видите, да? Солнце проходит полосу Млечного Пути. Йогатара Накшатре Мригашира одна из самых тусклых, однако это такая мощь, которую нам сложно представить. Йогатара Накшатре Ардра также не менее интересна, с ней связаны очень интересные легенды. С какими звездами связаны накшатры, где проходят границы накшатра, относительно каких ориентиров их можно найти на звездном небе. Это мы изучаем на курсе Йогатары Накшатр. Выдержки из этого курса о Мригашире и Ардре я сейчас включу в это видео. Летнее солнцестояние, конечно же, важнейшая точка года. Я бы сказала, что это самая главная точка годового цикла, не только потому, что солнечная арка в максимальной своей силе, Солнце находится на самой вершине неба, но главное это то, что Земля находится ближе всего к галактическому центру. Вот эту схему движения Земли я также демонстрирую на курсе Йогатары Накшатр. Это важно для понимания накшатр. Характеристика накшатр выводится из ключей времени и также из характеристики участка звездного пути, которым эта накшатра представлена. Поэтому для понимания накшатры, конечно же, важно знание ключей времени и важно понимание звезд. Вот это мы изучаем на курсе Йогатары Накшатр. Также пониманию накшатры помогает изучение праздников, которые связаны с этими накшатрами. Традиции праздников, которые приходят в согласии с природным ритмом, в согласии с лунными днями и накшатрами, смотрите в книге «Ведические праздники индийского календаря». Сейчас вышел новый тираж. Праздники на ближайшие 3 года, на следующие 3 года. И в книге описаны характеристики каждого месяца, которые относятся с определенной накшатрой. Календарь взят индийский, потому что именно индийский календарь основан на накшатрах. Изучая традиции праздники, которые связаны с определенными накшатрами, мы лучше понимаем накшатры, ну и также лунные дни. Каждый праздник связан с определенной накшатрой и с определенным лунным днем. А славянские праздники смотрите в книге «Месяцеслов древних славян». Сейчас для читателей этой книги проходит марафон, посвященный летнему солнцестоянию. Мы изучаем все праздники июня и более углубленно рассматриваем праздники вблизи летнего солнцестояния. Этот марафон в подарок всем читателям книги «Месяцеслов древних славян». Кто приобрел эту книгу, пишите нам на почту или мне в соцсетях, и мы откроем вам доступ к этому марафону. Ссылку на содержание марафона я также оставлю в описании. Все, кто будут приобретать эту книгу до конца июня, мы также будем открывать доступ к этому марафону. Доступ к марафону мы открываем до конца июня.
Здесь Солнце в последней минуте Мригаширы. Хорошо видно, что взято за границу между Мригаширой и Ардрой, согласно Айнам Шлахире. Здесь Венера в последних минутах Мригаширы показывает границу. Меркурий во второй паде. Марс на Палуксе в конце Пунарвасу. Солнце вблизи Альдебарана в третьей паде Рохини. Ну вот, мы рассмотрели божественную Мригаширу. Ее границы очень-очень четко обозначены. Увидеть ее на небе очень легко. Это одна из самых узнаваемых накшатр. Йои-Гатара – одна из самых тусклых. Однако не все так просто. Нам она видится тусклой, но на самом деле это голубой гигант, который обладает огромной светимостью. И расположена эта звезда на голове созвездия. И вот еще что важно. Звезды, расположенные на территории Ардры, ниже эклиптики, в древности представляли как одно созвездие. Кси, близнецов Альзир, Гамма Альхена, древнее название Аль, Майсан, про которое мы уже говорили, Ню, Мю, который имеет название Теят или Теджат, Эта, Пропус. Они расположены почти в одну линию. Крайняя верхняя Пропус изгибает линию. Древние арабы, например, представляли здесь горб верблюда или изогнутую шею. Но, на мой взгляд, похоже. В названиях звезд большая путаница, какая из них локоть, какая колено, какая оскорбленная, побежденная. Ну, это я уже говорю переводы, я не буду уточнять. Названия я озвучу, как они даны в астрономической программе Stellarium, чтобы не запутывать и дальше эту путаницу. Так вот, Альхеной называли все эти звезды в виде горба верблюда или склоненной головы. Были и такие, кто здесь видел лук Ориона. Действительно, линия изогнута, только направлен лук уже в сторону льва или близнецов. Кого хочет уничтожить Орион? Близнецов или льва? Название этого астеризма Альхана происходит от хана, что означает обвивать одно вокруг другого так, что они сплетаются друг с другом. Такой перевод мне видится наиболее приемлемым. Так вот, Альханой называли все эти звезды в виде горба верблюда или склоненной головы, так их представляли. Сейчас эти звезды в один астеризм не совмещают. Сейчас известна звезда Альхена, гамма близнецов. О том, что в древности это был один астеризм, представляющий то ли горб верблюда, то ли склоненную шею, уже мало кто вспоминает, тем более в Индии. Сейчас я подробно остановилась на этом астеризме, потому что мне видится, что он как раз представляет накшатру Ардра, и по нему можно ориентироваться. Приведенный мной перевод Альхены от «обвивать» хорошо подходит под это положение. Здесь происходит поворот. Это одна из кардинальных точек пути. Вот такая непростая, острая накшатра Ардра. Давайте посмотрим на небо без тех изображений созвездий, которые нам известны из современных атласов. Обозначим эклиптику. Когда полная луна проходит по Ардре, отмечают древний праздник Арудра Даршан. Шива танцует тандаву. В 2020 году этот праздник приходил в затмение. Что такое тандава, мы могли увидеть. Кто как, приблизительно увидели все. В 2020-м этот праздник приходил 2 раза, в начале и в конце года. Так получилось, потому что он привязан к полнолунию в Накшатре. В Григорианском 2020-м полная луна посетила Ардру дважды. В 2023 году также 2 раза полная луна будет в Ардре. В 2021 полного совпадения Ардры и полнолуния нет, но отмечают праздник 20 декабря, когда луна близка к полнолунию в Ардре.
В книге «Ведические праздники индийского календаря» точное время указано на 3 года традиции праздника. Смотрите там страницу 75. Вот конкретно про этот праздник. Так, что мы здесь видим? Территорию Ардры нашли. 2 оранжевые звезды близнецов, Пропус и Таяд. Это переменные звезды, они находятся вблизи эклиптики. Луна как раз над ними. По ним можно увидеть направление эклиптики. Они 3-й звездной величины, но их можно увидеть. Линия от Сириуса до Мигбуды показывает эклиптический меридиан. Эклиптика к нему расположена под 90 градусов. Так что можно представить, как она расположена. Яркие звезды относительно Ориона формируют большой лук. Они расположены по дуге. Какие это звезды узнали? Мы еще не все их изучили. Если провести линию через Ригель и Процион, выходим на сердце льва Регул. На Регул также можно выйти, если продолжить линию, проходящую через верхние звезды Ориона. Оранжевые Бетельгейзе и Белатрикс. Этот большой лук, кстати, не его ли тетиву натянул Рамачандра? Очень может быть. Но к этому мы еще вернемся. Большой лук, только не подумайте, что это официальное название, я его придумала. Нигде я о таком названии не слышала. Также о том, что эти звезды изображают лук. Более того, к Рамаяне, так же как и к другим писаниям, есть астрономический ключ. Так вот, эти звезды Большого Лука входят в зимний шестиугольник. Это уже официальное название. Этот великолепный шестиугольник составлен яркими звездами. Через него проходит молочная полоса Млечного Пути. Шестиугольник составляют яркие альфы известных созвездий. Только одна звезда в нем бета, это Ригель. Альфа Ориона, оранжевая Бетельгейзе, про которую мы уже много говорили, находится ближе к центру шестиугольника. На вершине сияет Альфа Возничего, переливающаяся Капелла. Следующая вершина Альфа Тельца, оранжевый Альдебаран, глаз Тельца. Дальше бета Ориона, голубой сверхгигант Ригель, пята великана. На нижней вершине шестиугольника видим яркий переливающийся Сириус, Альфа Большого Пса. Дальше Альфа Малого Пса Процион. От нас на расстоянии всего 12 световых лет. Округляю. Сириус чуть ближе, около 9 световых лет от нас. Это 2 яркие звезды, которые находятся не так далеко от нас. Еще одна вершина, близнецы Кастор и Палукс. Вот такая красота. Звезды яркие, их можно легко увидеть в условиях городской засветки. Так что обязательно полюбуйтесь.